максимально положительные. Я очень рада, безумно. Всем довольна. Ну, мандраж перед матчем, он всегда есть. Но когда выходишь на площадку, все эти эмоции, все это волнение как-то плескиваешь в игру, то есть какие-то свои действия там в подачу, чтобы все было агрессивно. По сравнению с прошлым сезоном, да, мне намного легче стало играть, то есть более так уверенно захожу в игру, девчонки уже как меня поддерживают, то есть, ну, в команде у нас все хорошо, нет такого, что меня воспринимают как ребенка, то есть результат требует одинаково, как от меня, как от Жени. Ну, мы настраивались, конечно, на серьезную борьбу. Локомотив – хорошая команда, которая ставит тоже максимальные перед собой задачи. Соперник очень серьезный, сильный. Все равно нервозность какая-то присутствовала. Еще плюс чуть-чуть начали неудачно, поэтому тяжело вкатывались. Но с честью вышли, можно сказать так. So we win in three sets, but we had a lot of up and down for sure in this match, and for sure we are happy because of our first trophy. But we know that this is not the highest level, not for Dinamo Kazan, also not for Lokomotiv. We also miss some players, but this is only start. It's beginning of the season. We need to work, but today we celebrate for sure for a Super Cup. Ну, если мы хотим побеждать команду, с которой играли в прошлом году в финале и бились за первое, второе место, там по известным причинам по-другому там все сложилось, там не дали доиграть. Вот. Поэтому здесь надо, конечно же, угрожать и не только угрожать, решать в атаке. Атаку мы провалили, сыграли хуже. Вот, сейчас после игры говорить о каких-то проблемах рано, и это все на эмоциях, и это все будет неправильно. Поэтому анализ будет проведен, это без сомнения. Was really good. We win, but I think there is a lot of space to grow up. I think this team have a lot of space to grow up, and also we come back. We wait for Zhenya to come back, but also today Lisa make a good job, and everybody we push, and I think that whole team make a good job. We help each other, and we really wanted to win.